может тут такого почитать-то, чего я еще здесь не читал. Это дважды на видео. Ну ладно, не буду долго вспоминать, перейду на фрактальные истории. Вновь улицы увязли словно в формалине. Тугие облака скребут по ржавым крышам. Скулит калитка и ветер, словно говорит мне: держись, дружище. Несет морскую морось Финского залива, густое утро по глухим дворам колодцам. И отражается на окнах в переливах скупое солнце. Еще не начат день, и не проснулся город, не продают еще напитков крепче пива, еще не скоро очернится в наговорах ночной кутила. Погасли фонари, как будто сговорившись, большой чугунный мост выкашливает грохот. И раскрывается эпоха в желчных виршах, смакуя похоть. И в этом есть твоя мятежная Россия, когда рассвет разбойно город поджигает, и чувствуется тонко в утреннем бессилии душа чужая. Коридоры, фрактальные дворики. Я застрял меж страниц этой жизни, где скребутся лопатами дворники и по запутанным улицам мысли. И убогие клянчат на паперти, кто на хлеб, ну а кто на бутылку. Деньги, денежки, в сущности, фантики, свои души стирая в обмотке. На теле матовых дорог растут бесчисленные язвы. Моя бы воля, и я бы смог. Моя бы воля, я бы, вас бы. Все километры лишних слов, пустых, как банка из-под кофе, мозоля в тысячах голов того, что не было. И пофиг, что в Лукоморье ныне тишь. Россия гинула в забвенье, церковная скончалась мышь, и гражданин, как привидение, бредет вдоль язвенных дорог на нелюбимую работу. Твоя бы воля, ты бы смог, ты б точно смог, да неохота. Не парни. Уселись носки, словно стадо грачей, на старой кривой батарее. Мы любим истории погорячее, а сами живем где теплее. Да что там носки, так, дешевая рвань, без пары, всего лишь похожий. Вот так живем, босоногая дрянь, прохожий, женясь на прохожей.